Расставляем электрику в ремпланере. Считаем, сколько светильников нужно на каждую комнату. Раскидываем их так, чтобы было по одному-два сценария в каждой. Не забываем про ночные светильники. Один делаем над дверью ванной и второй над дверью внутри ванной. Ставим выключатели возле каждой двери. Не забываем мастер-выключатель, его повыше и подальше от остальных выключателей. Соединяем их с освещением. Делаем два проходных выключателя для освещения в коридоре. Один возле спальни, второй возле входной двери. Дальше ставим розетки в прихожей, в ванной, в кухне, возле дивана и рабочего стола. Для телека, для второго телека, в спальне, возле кровати, второго рабочего места и одну розетку в гардеробной для отпаривателя. Подсчитываем свет и розетки и все готово. Если делаешь проект самостоятельно и боишься совершить досадные ошибки, то заказывай мое наставничество по ссылке в шапке профиля.